охлаждаемся. Поехали на озеро. Скажи, 12 километров. 12 километров охлаждаемся. Проехали. Собачка. Да? Север. Север. Будущий кормилец семьи. Конечно. Куда он денется, да, Север? Куда я денусь, скажи? Буду. Ставим палатку. Ну, 5 звезд. Да, лисичная палатка, 5 звезд. Давай, до конца вытягивай. Потихоньку. Все. На пене приведем. Нет, подожди. Да, закидывай. Ага. Сейчас я приподниму вот эту жесть сюда. Толкнешь. Ага. Да? М? Палаточные жерди. Русскими как? Поправь там. Воду добываем. Воду добываем. На чай. Вон палатку поставили. Озеро. Речка в озеро впадает. Хорошо, красота. Наставили жерли, ждем. Будет ли поклевка вечером? Вильгийские жерлицы. Как называются? Песара. Песара. Ага. Аккуратно. Красава! Нет, такой же. Такой же, да? Такой же. Стандарт. Хорошо. Сколько? Килограмма 2? Не, побольше. Поболее, да? 3 где-то. Хороший. О, живец! Твой боевой! 3-й раз поставим. Снимай. Снимаю. Поймал! Там еще 2 стоят. Пойдем к ним. Погоди, сейчас я покажу какая. Ну-ка. Есть. Крокодильчик. Небольшой.
Все больше есть. Но. Пойдем, проверяй. Выгляди пока камеру. Вот, проверяем еще одну. Вытащим, не вытащим. Кто там сидит у нас? Щука или налим? Что-то есть. Хо-хо-хо-хо! Хорошая щука. О. А ну, вытащил щуку. Все. Еще одна. На хвост, да, попала? Да. Ну я говорю, на хвост тоже должна брать. О, экземплярчик. Все, до следующих встреч. Все, опустим, да? Ага. Ага. Стандартный, да? Нифига, смотри, заглотил. Заглотил вообще. Я говорю, леска хорошая. Это. Что, придется ее вспарывать. Сейчас посмотрим. А, ну давай. По башке дам. Давай. Что, запись выключаем? Все. Выключаем. Выключай. Да. Ну аккуратно вытаскивай. Ты давай. Давай. Опа! Отличная щука. Че она на сопле? Стоять! Стоять! Кабанчик! Хороший! Экземплярчик! Опять окунь мой сработал? Не-не-не, дергай. Подождем. Не буду дергать. Хорошая, да? Ебать, вот эта дура уже. Хорошая. Хороший, но. Ну, А кушка, главное, не съела. нормально. Ну-ка, давай. А.
Все, поймали еще одну щуку. Холодно. Тяжелая, блядь. Ебать. Налим! Налим! А ты говорил, нету налимов. Жареха будет сегодня. Да, хороший налим, да? Хороший, ну. Сам не ожидал. Я думал, щука. Я говорю, какой-то, и он вялый такой. Вяло такой тянет. Я думаю, щука, блин, до щуки что-то она тяжелая. Сколько? Килограмма 4, наверное. А, помню, килограмма 3, наверное. 4. Ну, сейчас взвесим. Заглотила, да? Да он радует, вообще капец. Сейчас по башке. Если её разрезать надо. Есть налим, оказывается. Все, поехали домой. Поймали мешок рыбы. Хватит. За 5 дней, за 3.